холодно. От мороза дух захватывает. Лапы на бегу к снегу примерзают. Белки, а белки, давайте играть в горелки. Солнце отвлекать, весну зазывать. Давай, заяц. Кому первому гореть? Кому первому выпадет? Считаться будем. Считаться? Так считаться. Косой, косой, не ходи босой, а ходи обутый, лапочки закутай. Если будешь ты обут, волки зайца не найдут. Не найдет тебя медведь, выходи, тебе гореть! Не догонишь! Косой, косой, не ходи босой! Давай, давай, догоняй! Вы куда? Это нечестно. Я с вами больше не играю. А ты, заяц, прыгни, прыгни! Подскочи, подскочи, хвостом махни и на ветку. Да у меня хвост короткий. Не могу. В морозе жарко стало. Хвост, говорит, у меня короткий. Ой, не слыхал бы своими ушами, не поверила бы. Здравия желаю, красавица. С чего это тебя смех разбирает? Да вы не поверите. От чего же? Мы, солдаты, на своем веку всего наслышались, всего нагляделись. Верить верим, а в обман не даемся. Тут заяц с белками в горелке играл. Вот на этом самом месте. Да ну. Чистая правда. Он за ними, они от него по снегу да на дерево. И еще дразнят. Подскочи, подскочи, говорят, подпрыгни, подпрыгни. Так по-нашему и говорят. По-нашему. Скажите на милость. Вот вы мне не верите. Ну, как не верить? Нынче день-то какой? Старому году конец, новому начало. Такой день всякое на свете бывает. А что бывает? Да так ли, нет ли? А говорил мне мой дед, что в самый канун Нового года довелось его деду со всеми 12 месяцами встретиться. Да ну. Чистая правда. Круглый год старик разум увидел. И зиму, и лето, и весну, и осень. На всю жизнь запомнил. Сыну рассказал, и внукам рассказать велел. Так оно до меня и дошло. Как же это можно, чтобы зима с летом и весна с осенью сошлись? Вместе им быть никак нельзя. Ну, что знаю, про то и говорю. А чего не знаю, не скажу. А ты зачем сюда в такую стужу забрела? Я-то человек подневольный, меня начальство отрядило. А тебе-то кто? Я не по своей воле пришла. В услужении ты, что ли? Нет, дома живу. Да как же тебя мать отпустила? Ну, мать бы и не отпустила, а мачеха послала. Хворосту набрать, дров нарубить. Вон как, значит, ты сирота. То-то и амуниции у тебя второго сроку. Верно, тебя насквозь продувает, а? Ну, давай я тебе помогу, а потом уж за свое дело примусь. А у вас какое дело? Елочку мне нужно вырубить. Самую лучшую в лесу. Чтобы гуще ее не было, стройней не было и зеленей не было. Это для кого ж такая елка? Ну, как? Для самой королевы. Да ведь елка-то для ребятишек малых. Неужто и королева елкой забавляется? А чего ж не забавляться? Она хоть и королева, а не старше тебя. В кукол, небось, еще играет. Ну, я-то в куклы давно не играю. Тебе, видать, некогда. А у нее время есть. Над ней ведь никакого начальства нету. Как померли ее родители, король с королевой, так и осталась она полной хозяйкой. И себе, и другим. Значит, и королева у нас сирота. Выходит, что сирота. Жалко ее. Как не жалко? Некому поучить ее уму-разуму. Ну, твое дело сделано. Хворосту поди на неделю хватит. А теперь пора и мне за свое дело приниматься. А то попадет мне от нашей сироты. Она у нас шутить не любит.
Дайте-ка я вам елочку одну покажу. Не подойдет ли? Уж такая красивая елочка. Веточка, веточку. Ну что ж, покажи. Ты, видать, здесь в лесу своя. Недаром при тебе белки с зайцами в горелки играют, да? Вот, брат, принимай хозяйство. Как будто все у меня в порядке. Снегу нынче довольно. Березкам по пояс, соснам по колено. Теперь и мороз разгуляться можно. Беды уж не будет. Мы свое время за тучами прожили, а вам и солнышком побаловаться не грех. Ух ты! Спасибо, брат. Видать, ты славно поработал. Ну, а что у тебя на речке да на озерах? Крепко лед стал? Ничего, держится. А не мешает еще подморозить. Подморозим, подморозим. За нами дело не станет. Ну, а народ лесной как? Да, как полагается, кому время спать, спит. А кто не спит, тот прыгает да бродит. Ну, а теперь, братцы, нам пора к нашему празднику приготовиться. Снег в лесу обновить, ветви посеребрить. Махни-ка рукавом, ты ведь еще здесь хозяин. А не рано ли? Да вон и санки чьи-то стоят. Значит, люди по лесу бродят. Завалишь тропинки снегом, им отсюда и не выбраться. А ты полегоньку начинай. Подуй ветром, помети метелью. Вот гости и догадаются, что домой пора. Их не поторопишь, так они до полуночи шишки да сучья собирать будут. Всегда им что-нибудь надо, на то они и люди. Метель-то какая разыгралась! Прямо сказать, новогодняя! Не видать ничего! Где мы с тобой тут саночки-то оставили? А вон два бугорочка рядом. Это они и есть. Вот елочку привяжу и тронемся. А ты не жди меня! А то замерзнешь в своей одежонке-то, да и метель у тебя заметет. Ничего, мне не в первый раз. Терпеть не могу писать, все пальцы в чернилах. Вы совершенно правы, Ваше Величество. Это весьма неприятное занятие. Однако же осмелюсь попросить вас начертать собственной, Ваше Величество, рукой еще 4 строчки. Ладно уж. Диктуйте. Травка зеленеет. Травка зеленеет. Солнышко блестит. Ласточка с весною в сене к нам летит. Я напишу только травка зеленеет. Травка. Где? Нет.
Доброе утро, Ваше Величество. Осмелюсь почтительнейше просить подписать один рескрипт и 3 указа. Что писать? Ну хорошо, тогда уж я не буду дописывать, зенелеет. Дайте сюда ваши бумажки. А теперь позволю просить вас начертать Это начертать. одну вашу высочайшую резолюцию на этом ходатайстве. Ну и что же я должна тут написать? Одно из двух, Ваше Величество, либо казнить, либо помиловать. Помиловать, казнить. Напишу казнить, это короче. Нечего сказать. Короче. Чего это вы? Ах, Ваше Величество, что вы написали? Ну, конечно, опять заметили какую-нибудь ошибку. Надо писать казнить, что ли? Нет, вы правильно написали это слово, Ваше Величество. И все-таки сделали грубейшую ошибку. Какую же? Вы решили судьбу человека, даже не задумываясь. Еще чего? Ну, не могу же я писать и думать в одно и то же время. И не нужно. Надо было подумать, а потом писать, Ваше Ну, Величество. если бы я слушалась вас, то я бы только и делала, что думала, думала и думала. Под конец, наверное, сошла бы с ума. Или придумала бы бог знает что. Но, к счастью, я вас не слушаюсь. Ну, что у вас там дальше? Спрашивайте скорее, а то я целый век не выйду из классной. Смею спросить, Ваше Величество, сколько будет 7 и 8? Меня это никогда не интересовало, а вас? Разумеется, интересовало. Удивительно. Ну, прощайте. Наш урок окончен. Сегодня перед Новым годом у меня очень много дела. Как угодно, Вашему Величеству. Как хорошо быть королевой, а не простой школьницей. Все тебя слушаются, даже мой учитель. Скажите, а что бы вы сделали с другой ученицей, если бы она отказалась ответить вам, сколько будет 7 и 8? Не смею сказать, Ваше Величество. Ничего, я разрешаю. Поставил бы ее в угол. Какой тупливый этот. Это все равно, Ваше Величество. Я бы предпочла этот. Он как-то уютнее. А если она и после этого не захотела бы сказать, сколько будет 7 и 8? Я бы, я прошу прощения у Вашего Величества, я бы оставил ее без обеда. Без обеда? А если она ждет к обеду гостей? Например, послов какой-нибудь державы и иностранного принца? Так я же говорю не о королеве, Ваше Величество, а простой школьнице. Бедная простая школьница. Вы, оказывается, очень жестокий старик. А вы знаете, что я могу вас казнить? Ваше Величество, Да, могу. Почему бы и нет? чем же я прогневал, Ваше Величество? Ну, как вам сказать? Вы очень своенравный человек. Что бы я ни сказала, вы говорите неверно. Что бы я ни написала, вы говорите не так. А я люблю, когда со мной соглашаются. Ваше Величество, клянусь жизнью, я больше не буду с вами спорить, если это вам не угодно. Клянетесь жизнью? Ну, хорошо. Тогда давайте продолжать наш урок. Спросите меня что-нибудь. Сколько будет 6, Ваше Величество? 11. Совершенно верно, Ваше Величество. А сколько будет 8? 8. 3. Правильно, Ваше Величество. А сколько будет? Да сколько?
Любопытный какой. Спрашивает, спрашивает, спрашивает. Вы часами расскажите что-нибудь интересное. Сказать что-нибудь интересное? О чем же? В каком роде? Не знаю. Что-нибудь новогоднее, ведь сегодня канун Нового года. Ваш покорный слуга. Год, Ваше Величество, состоит из 12 месяцев. Вот как, в самом деле? Совершенно точно, Ваше Величество. Месяцы называются январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль. Вон их сколько! И вы знаете все по именам, какая у вас замечательная память. Благодарю вас, Ваше Величество. Август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Подумать только. Месяцы идут один за другим. Только отошел один месяц, сейчас же начинается другой. И никогда еще не бывало, чтобы февраль наступил раньше января, а сентябрь раньше августа. А если я захочу, чтобы сейчас наступил апрель? Это невозможно. Вы опять? Ваше Величество, это не я возражаю, Ваше Величество. Это наука и природа. Скажите, пожалуйста, а если я издам такой закон природы и поставлю круглую печать? Боюсь, что и это не поможет. Но вряд ли Вашему Величеству понадобятся такие перемены в календаре. Ведь каждый месяц приносит нам свои подарки и забавы. Декабрь, январь, февраль, катание на коньках, новогодняя елка, масленичные балаганы. В марте начинается снеготаяние, а в апреле из-под снега выглядывают первые подснежники. Вот я и хочу, чтобы уже был апрель. Я очень люблю подснежники. Я их никогда не видела. До апреля осталось совсем немного, Ваше Величество. Всего-навсего каких-нибудь 3 месяца или 90 дней. 90 дней? Я не могу ждать и 3 дней. Завтра у меня новогодний прием, и я хочу, чтобы у меня на столе были эти, как вы их там назвали? Подснежники. Ваше Величество, но законы природы. Я издам новый закон природы. Эй, кто там? Канцлеры ко мне? А вы садитесь за мою парту и пишите. Теперь я буду диктовать. Травка зеленеет. Да-да, так и пишите. Травка зеленеет, солнышко блестит. А в наших королевских лесах распускаются весенние цветы. Посему всемилостивейше повелеваем доставить к Новому году во дворец корзину подснежников. Того, кто исполнит нашу высочайшую волю, мы наградим по-королевски. Что бы им такое пообещать? Подождите, этого писать не надо. Я придумала. А мы дадим ему столько золота, сколько вместится в его корзину. Пожалуем ему шубу на седой лисе и позволим участвовать в нашем королевском новогоднем катании. Ну, написали? Как вы медленно пишете? На седой лисе я давно уже не писал диктанты, Ваше Величество. А, сами не пишите, а меня заставляете. Хитрый какой. Ну да уж ладно. Все, давайте перо, я начертаю свое высочайшее имя. Ставьте печать сюда и сюда. И позаботьтесь о том, чтобы все в городе знали мой приказ. К этому печать? Да-да. Воля ваша, королева. Да, воля моя. И вы должны ее исполнить.
новогодний издали мы приказ. Пускай цветут сегодня подснежники у нас. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит. Да-да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да. В сени к нам летит. Кто отрицать посмеет, что ласточка летит, что травка зеленеет, что солнышко блестит. В лесу цветет подснежник, а не метель метет. И тот из вас мятежник, кто скажет не цветет. Да-да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да. Кто скажет не цветет. Посему всемилостивейше повелеваем доставить к Новому году во дворец полную корзину подснежников. Того, кто исполнит нашу высочайшую волю, мы наградим по-королевски. Мы пожалуем ему столько золота, сколько поместится в его корзине. Подарим ему бархатную шубу на седой лисе и позволим участвовать в нашем королевском новогоднем катании. На подлинном собственное ее величество рукой начертано с Новым годом. С 1 апреля! Птички бегут в долину, зиме пришел конец. Подснежников корзину несите во дворец. Нарвите до рассвета подснежников простых, и вам дадут за это корзину золотых. Да-да-да-да, да-да-да-да, да-да-да-да. Корзину золотых. Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит, нам летит, нам летит. Холодно, в сени к нам летит. А что? Мама, в эту корзину много золота войдет? Да, немало. А на шубу хватит? Ну, что там на шубу, доченька? На полное приданое хватит. И на шубки, и на юбки, да еще на чулочки и платочки останется. А в эту сколько войдет? Ну, в эту. Тут ж на дом каменный хватит. И на коня с уздечкой, и на барашка с овечкой. А в эту сколько? Ну, тут говорить нечего. На золоте пить есть будешь. В золото оденешься, в золото обуешься и золотом уши завесишь. Вот я эту корзину и возьму. Одна беда. Подснежников не найти.
Видно, посмеяться над нами захотела королева. Да молодая из чего-то и придумает всякую всячину. А вдруг кто-нибудь пойдет в лес и наберет подснежников? И достанется ему вот такая вот корзина золота. Да ну, где там наберет? Да, раньше весны подснежники не покажутся. Да вон какие сугробы намело, до самой крыши. А может, они под сугробами растут себе потихоньку? Зато они подснежники. Надену-ка я свою субейку, попробую поискать. Что ты, доченька? Да я тебя за порог не выпущу. Погляди в окошко, какая метель метет. То ли еще к ночи будет. Нет, пойду и все тут. В кои-то веки во дворец попасть случай вышел, да еще целую корзину золота дадут. Хоть замерзнешь в лесу. Ну так сами пойдите. Наберите подснежников, я их во дворец снесу. Что ж тебе, дочка, родной матери не жалко. И вас жалко, и золото жалко, а больше всего себя жалко. Ну что вам стоит? Яко не видели метель. Вы закутайтесь потеплее и подите. Ничего себе, дочка! В такую погоду хозяин собаку на улицу не выгонит, а ты мать гонишь. Как же? Вас выгонись! Вы сагу лишнего для дочки не ступите. Так и просидится за вас весь праздник на кухне у печки. А другие с королевой в серебряных санях кататься будут. Золото лопатой гребать. Полно, доченька, полно, не плачь. Съешь-ка горяченького пирожка. С пылу, с жару, кипит, шипит, чуть не говорит. Не надо мне ваших пирожков, хочу подснежников. Если сами идти не хотите, меня не пускайте. Пусть хоть сестра сходит. Вот придет она из леса, вы ее опять туда послите. А ведь и правда, чего ее не послать? Лес недалеко, сбегать недолго. А наберет она цветочков, мы с тобой их во дворец несем. Ну, а замерзнет, значит, такая ее судьба. Да кто о ней плакать-то будет? Да уж верно, не я. До того она мне надоела, сказать не могу. За ворота выйти нельзя, все соседи только про нее и говорят. Ах, сиротка несчастная, работница золотые руки, красавица, глаз не отвести, а семья хуже ее. Да ну что ты, доченька, по мне ты лучше, а не хуже. Только ведь не всякое это разглядит. А да она хитрая, подольститься умеет. Тому поклонится, этому улыбнется. Вот все и жалеют ее, сиротка да сиротка. А чего ей, этой сиротке, не хватает? Платок я свой ей отдала. Совсем хороший платок, и 7 лет его не проносила. Это ж я потом им квашню укутывала. Ой, башмачки твои позапрошлогодние донашивать позволила. Пусть. Не жалко. А ведь сколько хлеба на нее идет. Утром кусок, в обед краюшка, вечером горбушка. Сколько это в год выйдет? Ну-ка, сосчитай-ка. Сейчас. Другая бы не знала, как отблагодарить. А ты слова не услышишь. Вот и пусть сходит в лес. Дадим ей корзину побольше, что я для себя выбрала. Что ты, доченька? Это корзина новая. Недавно купленные. Ищи ее потом в лесу. Эту дадим. И пропадет, не жалко. Да уж больно мало. Что на дворе метет? Так метет, что ни земли, ни неба не видать. Идешь словно по облакам. Еле до дома добрела. Ну, на то и зима, чтобы метель мела. Нет, такой вьюги за целый год не было. Да и не будет больше. А ты почем знаешь, не будет? Да ведь нынче последний день в году. Вон, а. Да. Ну что, обогрелась? Надо тебе еще кое-куда сбегать. Куда ж, далеко? Недалеко и не близко. В лес.
Лес-то зачем? Я хвороста много привезла, на неделю хватит. Не за хворостом, за подснежниками. Ну, вот разве что за подснежниками. А я сразу не поняла, что ты шутишь, испугалась. Нынче и пропасть не мудрено. Так и кружит, так и валит с ног. Да не шучу я. Ты что, про указ не слышала? Нет. Ничего-то ты не слышишь, ничего не знаешь. По всему городу про это говорят. Тому, кто нынче подснежников наберет, королева целую корзину золота даст, шубку на седой лисе пожалует и в своих санях кататься позволит. Ну, какие ж теперь подснежники, ведь зима. Весной-то за подснежники не золотом платят, а медью. Ну, хватит разговаривать, вот тебе корзинка. Темнеет уже. Ты бы еще дольше за хворостом ходила. Совсем бы темно стало. Может, мне завтра с утра пойти? Я пораньше встану. Тоже придумала с утра. А если ты до вечера цветов не найдешь? Так и будут нас во дворце дожидаться. Цветы-то к празднику нужны. Никогда я не слыхала, чтобы цветы в лесу зимой росли. Да разве разглядишь, что в такую темень? А ты понизу наклоняйся и получше гляди. Ну, не пойду я. Это... Как это? Не пойду. Не вернуться мне из лесу. Так что... Мне за тебя в лес идти? Да ведь не мне же золото нужно. Понятно. У тебя все есть. Тебе ничего не нужно. А коли нужно что, так у мачехи да у сестры найдется. Она у нас богатая. От целой корзины золота отказывается. Ну, пойдешь или не пойдешь? Говори прямо. Не пойдешь. Где моя субенка? Пусть она тут у Петьки греется, пироги ест, а я до полуночи по лесу ходить буду, в сугробах вязнуть. Да кто тебе позволил? Ступай на место. А ты платок на голову, корзину в руки и ступай. Да смотри у меня. Если узнаю, что ты где-нибудь у соседей просидела, в дом не пущу. Во дворе замерзай. Иди и без подснежников не возвращайся. Ты дверь-то за собой как следует не прихлопнула. Дует как. Прикрой дверь хорошенько, доченька. И собирай на стол, ужинать пора.
Гори, гори ярче, лето будет жарче, а зима теплее, а весна милее. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Гори, гори с треском, пусть по перелескам, где сугробы лягут, будет больше ягод. Пусть несут в колоду пчелы больше меду, пусть в полях пшеница густо колосится. Гори, гори ясно, чтобы не погасло, гори, гори ясно, чтобы не погасло. Добрый вечер. И тебе вечер добрый. Если не помешаю, позвольте мне у вашего костра погреться. Ну как, братья, позволим или нет? Не бывало еще такого случая, чтобы кто-нибудь, кроме нас, 12 месяцев, у этого костра сидел. Не бывать-то не бывало. Да уж, если пришел кто на огонек наш, так пусть греется. Ну, подходи, красавица, подходи. Смотри, как бы не сгореть тебе. Видишь, костер у нас какой, так и пышет. Спасибо, дедушка. Да чего огонь у вас легкий, да жаркий. До самого сердца тепло стало. Ну, спасибо вам. А что это у тебя в руках, девушка? Не как корзинка? За шишками, что ли, собралась? Под Новый год, да еще в такую метелицу. Лесу тоже отдохнуть надо. Не все же его обирать. Не по своей воле я пришла, и не за шишками. Так уж не за грибами ли, а? Не за грибами, а за цветами. Прислала меня мачеха за подснежниками. Слышишь, братец, за подснежниками. Значит, твоя гостья. Принимай. Я бы и сама посмеялась. Да не велела мне мачеха без подснежников домой возвращаться. На что же ей среди зимы подснежники-то понадобились? Не цветы ей нужны, а золото. Обещала наша королева целую корзину золота тому, кто принесет во дворец корзину подснежников. Вот меня и послали в лес. Плохо твое дело, голубушка. Не время теперь для подснежников. Надо апреля месяца ждать. Я и сама знаю, дедушка. Да деваться-то мне некуда. Ну, спасибо вам за тепло и за привет. Если помешала, не гневайтесь. Погоди, девушка, не спеши. Братец Январь, уступи мне на час свое место. Я бы уступил. Да не бывать апрелю раньше марта. Ну, за мной дело не станет. Вот что ты скажешь, братец Февраль. Ладно уж, и я уступлю. Спорить не буду. Ну, если так, будь по-вашему. Не трещите морозы в заповедном бору, у сосны, у березы не грызите кору. Полно вам воронье замораживать, человечье жилье выхолаживать. Ну, теперь твой черед, братец Февраль. Ветры, бури, ураганы, дуйте, что есть мочи. Вихри, вьюги и бураны, разыграйтесь к ночи. В облаках трубите громко, вейтесь над землею. Пусть бежит в полях поземка,
белою змеёю. Теперь твой черед, братец Марк. Снег теперь уже не тот. Потемнел он в поле. На озерах треснул лед, будто раскололи. Облака плывут быстрей. Небо стало выше. Зачирикал воробей веселей на крыше. Все чернее с каждым днем стежки и дорожки. И на вербах серебром светятся сережки. Ну, теперь ты бери посох, братец Апрель. Разбегайтесь ручьи, растекайтесь лужи, вылезайте муравьи после зимней стужи. Пробирается медведь сквозь лесной валежник. Стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. Что же ты стоишь? Нам с тобой всего 1 часок братья мои подарили. Да как же это все случилось? Глазам своим поверить не смею. Верь, не верь, а беги скорее подснежники собирать. Ведь вернется зима, а у тебя еще корзинка пустая. Бегу, бегу. Я ее сразу узнал. И платочек на ней тот же самый дырявый, и сапожонки худые. Мы зимние месяцы ее хорошо знаем. То у проруби ее встретишь с ведрами, то в лесу с вязанкой дров. И всегда она идет веселая, приветливая, идет себе поет. А нынче приуныла. Да и мы летние месяцы ее не хуже знаем. Как не знать? Еще и солнце не встанет, она уже на коленках возле грядки. Поле подвязывает, гусениц собирает. В лес придет, зря ветки не сломит. Спелую ягоду возьмет, а зеленая на кусте оставит. Пусть себе зреет. А я ее не раз дождем поливал. Ну, жалко, а ничего не поделаешь. На то и осенний месяц. Ох, от меня она мало хорошего видела. Ветром я ее пробирал, стужей студил. Знает она февраль месяц, да зато и февраль ее знает. Такой, как она, не жалко среди зимы и весну на часок подарить. А чего ж только на часок? Я бы с ней век не расстался. Да, хорошая девушка. Лучшей хозяйки нигде не найдешь. Ну, а если понравилось вам всем, так подарю ей свое обручальное колечко. Что ж, дари. Дело твое молодое. Уже полную корзину набрала. Проворные у тебя руки. Но ведь их там видимо-невидимо. Но такие все крупные. Стебельки пушистые, точно бархатные, лепестки, будто хрустальные. Спасибо вам за доброту вашу. Если бы не вы, не видать бы мне больше ни солнышка, ни подснежников весенних. Не мне кланяйся, а брату моему меньшому, апрелю месяцу. Он за тебя просил, он для тебя и цветы из-под снега вывел. Спасибо тебе, апрель месяц. Всегда я тебе радовалась. А теперь, как в лицо увидела, так уж никогда и не забуду. А чтобы в самом деле не забыла, вот тебе колечко на память. Смотри на него, да вспоминай меня. Если случится беда, брось его на землю, в воду или в снежный сугроб и скажи: ты катись, катись, колечко, на весеннее крылечко, в летний синий, в теремок осенний, да по зимнему ковру, к новогоднему костру. Мы придем к тебе на выручку. Все 12 придем, как один.
С грозой, с метелью, с весенней капели. Ну что, запомнила? Запомнила. Это по зимнему ковру к новогоднему костру. Ну, прощай. Да колечко мое береги. Потеряешь его, меня потеряешь. Не потеряю. Я с этим колечком ни за что не расстанусь. Унесу его, как огонек от вашего костра. Правда твоя, красавица. Есть в моем колечке от большого огня малая искорка. Стужу согреет, в темноте посветит, в горе утешит. А теперь, девушка, послушай, что я тебе скажу. Довелось тебе нынче в последнюю ночь старого года, в первую ночь Нового года встретиться со всеми 12 месяцами разом. Ты к нам по самой короткой дорожке пришла. А другие идут по длинной дороге. День за днем, час за часом, минута за минутой. Так оно и полагается. Ты этой короткой дорожки никому не открывай. Никому не указывай. Дорога эта заповедная. И про то, кто тебе подснежники дал, не говори. Нам-то ведь тоже не полагается порядок нарушать. Дружбой с нами не хвались. Умру, а никому не скажу. Ну вот то-то же. Помни, что мы тебе говорили и что ты нам ответила. А теперь тебе домой пора бежать. Пока я метель свою на волю не выпустил. Прощайте, братья месяцы. Прощай. Прощай, сестрица. Братец Январь, хоть и дал ей свое колечко, да одной звездочку всю чащу лесную не осветишь. Попроси месяц небесный посветить ей в дороге. Ну ладно, попрошу. Куда он только девался. Эй, тезка! Месяц небесный! Выглянь-ка из-за тучи! Сделай милость, проводи нашу гостью по лесу, чтобы ей поскорее до дома добраться. Ну, брат Январь, конец зимней весне приходит. Бери свой посох. Погоди маленько. Не время сейчас. Довел, значит? Ну, спасибо. А теперь, брат Апрель, давай-ка мне посох. Пора. Говорила я вам дать ей большую новую корзину, а вы пожалели. В эту корзину много ли золота-то войдет? Кто ж ее знал, что она живая вернется? Да еще с подснежниками. Нет, это дело неслыханное. И где она их раздобыла, ума не приложу. А вы у нее не спрашивали? Да и спросить толком не успела. Пришла-то она сама не своя, будто не из лесу, а с гулянья. Веселая, глаза блестят, щеки горят. Ну, корзину на стул и сразу к себе. А я только глянула, что в корзине-то, а она уж спит. Вот уж и день на дворе, а она спит, не добудешься. Да, я уж и печку растопила, и пол подмела. Пойду-ка я ее разбужу. А вы пока возьмите большую новую корзину и переложите в нее подснежники. Ну, пустовато будет в корзине-то. А вы порезы-то попросторнее уложите, она и будет полная. Ах ты, умница ты моя. Ну, как бы это положить-то? Их уложить, чтобы корзина полнее была.
землицы рази подсыпать. Цветочки, они землю любят. А где цветочки? Там и листочки. Дочка-то у меня, видно, в меня пошла. Да нам обеим ума не занимать стать. Полюбуйся, как я подснежник-то выложила. Что там любоваться? Вы полюбуйтесь. Колечко. Откуда она у тебя? То-то, откуда? Сошла я к ней. Стала будить. Не слышит. Схватила я ее за руку. Разжала кулак. Глядь. А на пальце у нее колечко светится. Я потихоньку колечко стянула, а будить больше не стала. Пускай себе спит. Ах, вон оно что. Так я и думала. Что думала? Не одна, значит, она в лес за подснежниками ходила. Кто-то ей помогал. Ай да сиротка. Покажи-ка мне колечко, доченька. О, так и блестит, так и играет. В жизни своей такого не видывала. А ну-ка надень на пальчик. Не лезет. В карман положи. Заметила пропажу. Ты зачем цветы мнешь? А где та корзинка, в которой я подснежники из лесу принесла? А тебе на что? Вон она стоит. Да ты всего ищешь-то. Она у нас мастерица искать. Слыханное ли дело? Среди зимы столько подснежников разыскала. А еще говорила, зимой не бывает подснежников. Ты где их набрала? В лесу. Да ты говори толком. Что ты все шаришь? А вы тут ничего не находили? А чего же нам находить, коли мы ничего не теряли? Это ты, видно, что-то потеряла? Ты знаешь, видела? Откуда мне знать? Ты мне ничего не показывала, не рассказывала. Ну вот скажи, что потеряла. Может, мы и поможем тебе найти. Колечко у меня пропало. Колечко? Ну, у тебя его никогда и не было. Я его вчера в лесу нашла. Ишь ты, ну, счастливица какая. И подснежники нашла, и колечко. Вот я и говорю, мастерицу искать. Ну вот и поищи. А нам пора во дворец идти. Ну, закутайся потеплее, доченька. Мороз-то большой. Зачем вам мое колечко? Отдайте мне его. Ты что, ума лишилась? Откуда нам его взять? Мы его и в глаза не видели. Сестрица, милая, у тебя мое колечко, я знаю. Ну, не смейся надо мной, отдай мне его. Ты во дворец идешь, тебе там целую корзину золота дадут. Чего хочешь, того и накупишь себе. А у меня только и было, что это колечко. Ну, чего ты к ней привязалась? Видать, колечко-то это не найденное, а дареное. Память дорогая. А скажи, кто тебе его подарил? Нашла. Ну, а коли легко найденное и потерять не жаль, ведь не заработанное. Ну, доченька, бери корзину. Во дворце-то нас, небось, заждались.
Погодите, матушка, сестрица. И слушать даже не хотят. Что же мне делать теперь? Разве во дворец пойти королеве рассказать? Да нет. Не пустит меня князь пустыми руками. Без подснежников моих. Вот, будто и не было ничего. Ни цветов, ни колечка. Будто приснилось все. Только хворост и остался. И силу, что я из лесу принесла. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Ярко горит, весело, словно я опять в лесу, у костра, среди братьев месяцев. Прощай, мое новогоднее счастье. Прощайте, братья месяцы. Прощай, апрель.